Всем привет! Прошло уже больше недели. И наконец-то забрал я запчасти у ребят. В общем, блок проверили. С блоком все в порядке. Не надо было его реставрировать. Это даже и хорошо. Сэкономим денег. Цилиндрик, я вам говорил, я не трогал, не растачивал, потому что там еще заводской хон стоит. Да и зачем трогать, если там еще нормально, но все, зачем трогать цементацию, потому что после расточки она уже столько ходить не будет. Вал шлифанули 0,5, шеечки отличные. Вал обязательно, если на шлифовку отдавать, нужно давать средний вкладыш, он же с шайбами разбега, чтобы они сразу шлифанули и под шайбы разбега. Чтобы все было красиво и четенько. Что касается шатунов, 2 штучки у нас отреставрировали. А 2 не трогали. Поршня мы ставим новые, колечки тоже будут новые. Поршня у нас Корея, пистон. В общем, такие дела. И еще мне не давало спокойствия все-таки этот последний вкладыш. Че же он так, его так выгрызывает, что он бобит уже закончился, медь началась. Оказывается, все элементарно и просто. Вот этот вот вкладыш одной фирмы. А этот вкладыш уже совсем другой фирмы. То есть что получается? Получается, что эти вкладыши меняли, а последние не меняли, потому что там бугель этот стоит, который на герметик садится, и в нем сразу же и сальник идет, задний сальник коленвала. И видать, не захотели снимать коробку, чтобы поменять этот последний вкладыш. Не хотели-то и не хотели. Ихняя проблема, конечно. Или проблема хозяина, правильнее сказать. Ладно, я все повыдувал. Канальчики все чистые. Коленвал попродувал, канальчики чистые, все отлично. Все, будем собирать. Сейчас буду ставить вкладыши, буду ставить коленвал. Пока нет, для начала нет. Для начала сейчас попробую шатуны, как будут на шейках брать, по всей плоскости или не по всей. И обычно после расточки и реставрации все отлично, даже супер, я бы сказал. Ладно, иду возьму вкладыши. Коренные шатунные вкладыши у нас фирма Kolben Schmidt. Номерок 1, номерок 2. Размер у нас 0,5. Да, и шатуны с поршнями взвешивали после реставрации. Они в допуске. Разница 3 грамма. В принципе, это очень даже хорошо. Потому что тут-то и по весу подгонять особо спиливать нема где. Так, шатунчик детский. Масло вытесняет отлично. Значит, все прошлифовано хорошо. Задний бугель обязательно нужно садить на герметик. Я это все делаю вот так вот. Беру шприц и вот так вот выдавливаю, продавливаю аж до самого низа. Аж пока внизу не покажется. Показалось. Все, хватит. И так же само и другую сторону делаем. Шприц.
Запихаем в дырочку и продавливаем аж до низу. Оп, полезло, видите, да? Все. И теперь зажимаем. Как мы видим, когда зажали, герметик выдавило. Ну, тут немножко перестарался, но тем не менее, оно туда, к вкладышу, оно туда не пошло. Вот, только с краю. Сейчас мы лишний повытираем. Тут сверху, видите, тоже все нормально. Вот теперь он будет хорошо держать, потому что если его не посадить на герметик, то будет масло просачиваться. Да, и забыл сказать, вместо подсальника нам тоже тернули. То есть сделали красиво. Выработки, видите, не видно выработки подсальника. Немножко пружинки поукорачиваем. Ой, и будет ля-люня. Кольца будем ставить тоже фирмы Колбен-Шмидт. Стандарт. И обязательно на кольцах есть надпись топ. Плохо видно. Вот, так вот этой надписью нужно ставить вверх. То есть на этом кольце и на этом тоже вот есть топ. Сейчас я его разверну. На среднем. Вот, тоже вверх. Маслосъемные тут семейные, тут там все равно как ставить. Пружинка между ними и два кольца. Обязательно, когда ставите на поршень, замки должны быть разведены в разные стороны. Ну, в моем случае, то я по 90 градусов развожу их. То есть маслосъемная нижняя здесь, второе маслосъемное здесь замок, среднее кольцо у меня здесь будет замок, и верхняя компрессионная будет вот здесь замок, то есть того по 90 градусов. Все, обжимкой стянули и засовываем в цилиндр. Ну все позажимали, шатунчики, все отлично, крутится хорошо. Вкладыши вытесняют масло тоже хорошо. Я откручивал еще раз, смотрел, все просто бомбезно. Все, собираем дальше, ставим масляный насос, кстати, новый будем ставить. Вот такой вот масляный насосик. Будем надеяться, что хороший. Да, и вот номер прокладочки масляного насоса, может, кому надо будет. Так, ну все, пенек собранный. О, сцепление поставил. Можно запихать его на место в машину. Все, пенек запхали, прикрутили. Все навесное, что там надо было на данный момент прикручивать. А сейчас будем заниматься головкой. Распрягаем. Посмотрим, в каком там состоянии направляющие. Сальники купонов надо поменять. Такие дела. Сява, что ты делаешь? Вырабатываю напильником. Что, канавки делаешь, да? Да. Вот так вот. То же самое Део, только с 1.3 мотором. 4. Ну, 1.4 даже, да. Уродство. Уродство, да. Вот канавки Сява дорабатывает, потому что в комплекте и шли вот такие вот штопорные кольца. Пластилин. Пластилинові. Вони вообще мають стояти вот тут вот, пальчик держать, чтобы он не вылетел. А ну, Сява, покажи, какие эти колечки. Пластилин? Ну да.
как они гнутся. Нефиг делать. Берем свежак. На месте. На месте. Ну, так оно будет крутиться, ты же его сжимаешь. Где? Ну вот, А. пальцем. Ну, нормально, Ну, ё-моё. болтаете. Для таврийского мотора вообще супер. Конечно. Хорошо, что Да. там вообще есть это кольцо. Ну, диви. Ну ж розтарабани його. То ты уже как завод делаешь, да? На нормальные кольца. Вот такие вот Сява туда хочет тулить. Канавку разделают, потому что это кольцо толще немножко. Це міліметр, а то полтора. Вот так вот. От, і от беремо це і беремо ще не ставлене. Вот оно уже вжалось. Ну, нормально. От. Це, ні, то, мабуть, ставили. От. Ну, понятно. Короче, они не такие каленые, как хотелось бы, да? Якщо б вони були нормально кальоні, то було б нормально. Мадин Польща. Вот так вот. Пока я собираю нормальный мотор, Сява собирает ненормальный мотор. Охрененно ненормально. А вот и наша головочка. Планированная. Красота. Сейчас распряжем клапанчики, проверим, как себя чувствуют направляющие. Если все нормально, перетираем, ставим сальнички. И собираем все, цепляем коллектора и будем пробовать ставить на автивочку. Направляющие тут бомбезные. Ни грамма люфтика нету. Маленький, совсем маленький. Вот так что сейчас перетрем. О, кинем новые сальнички. Эти, кстати, крутятся трошки подуставшие, дубоватые. О. Ну, слышно, как хорошо трется. Посмотрим, как она вытесняет притирочную пасту. Вот так вот хорошо видно, как берет клапан по всему кругу. То есть притирочную пасту аж выдавливает. О, ну и тут на гнезде так же само блестит по кругу. То есть клапан отлично лежит в седле. Так, как все лучше взять? Один клапанок подогнутый. Будем менять. Даже видно, что он не крыл в одном месте пятно. Вот оно. Хотя, блин, работала она ровненько, хорошо. Поставим другой новенький. Вот, начал притирать, и вот очень хорошо видно. Вот пятно, которое нормально не трется. Видать, когда-то ремешок рвануло, а его не поменяли. Он немножко был подогнут, но самое удивительное еще, что он крыл. Так, головку перетерли. Больше клапанов подогнутых не было. Все остальные нормальные сальнички. Вот такие вот. Старый и новый. То есть новые отверстия гораздо меньше и мягче. Все, ставим новые сальнички. Сальнички у нас Виктор Рейнс. Спрягаю клапана резинкой. Я уже был как-то раз показывал. Когда головка снята, это гораздо удобней. Трубочка. Вот так вот.
одеваем, нажимаем, и все, клапан спряженный. Вот он, наш новый клапанок. Ну все, головка спакована. Прокладочка у нас Эуринг. Головешку поставил, зажал, вот, выставил на меточки, уже сделал 2 оборота, вам показываю, где здесь меточки. Это распредвал, а вот коленвальчик. Стрелочка напротив прорезика в защите. Вот ролик тоже натянутый нормально. Натягивается он здесь помпой. Помпа эксцентриком идет. Вот, то есть все в ажуре. Сейчас будем собирать дальше. Закручу механический датчик давления, залью масло, закручу фильтр и буду закачивать масло. Так, сейчас будем закачивать давление масла. Как видим, давление отличное на стартере. До 6, потом срабатывает редукционный клапан и сбрасывает. Первая заводка. Пробуем заводить. Завелась. Греем нашу Део. Вот, все испаряется еще пока. Первый прогрев. Вот. Сейчас нагреем до рабочей температуры. Ой, проверим тогда, какое давление масла на горячую. А дымит, как будто что-то горит. О, класс. Так, ну, машину прогрели. Сейчас уже этих звуков не слышно. Вот такая сейчас температура двигателя. Заезжаем на яму и сейчас будем мерить давление масла на горячую. Так, завели машину. И вот на холостых троечка. Вообще отлично. Насос качает бомбезно. Вот. Машину можно отдавать. Да, и ремешок на этом Ваносе я думал не менять, потому что он действительно классный. Но обнаружил в нем такую вот дырочку, причем не сквозную, а вот такую. Это такое ощущение, как будто кто-то специально сделал сверлом или что, потому что попадает обычно камушек с обратной стороны. С этой стороны нема чему как попасть. Вот такие вот дела.